Орлы – это одни из самых величественных и мощных птиц в мире. Они способны летать на высоте до 10 тысяч метров и имеют выдающееся зрение, позволяющее им видеть на расстоянии до 3 километров. Многие виды орлов, такие как белоголовый орлан, могут размахивать своими крыльями на более чем 2 метра в ширину. Эти хищные птицы строят одни из самых крупных гнезд среди птиц, иногда их гнезда достигают в диаметре до 3 метров и могут весить более тонны. Орлы также известны своей преданностью. Они выбирают партнера на всю жизнь и совместно заботятся о потомстве. Кроме того, благодаря мощности их ловкости, орлы становятся символами свободы